прошлый раз мы пообещали вам, что познакомим с Натальей Булавиной, нашим экспертом. У нее закончился обет молчания, так что она сейчас поделится, что даст на нашем курсе «Расправь свои крылья». И полезного, и мне очень интересно самой услышать, потому что Наташа работает в тех сферах, которые занимаются тонкими настройками человеческой судьбы, здоровья, предназначенностью по жизни. Я правильно понимаю? Можно и так сказать, да, это раскрученное слово, предназначение. В общем, и это тоже даже можно. Смотри, вот мы заявили, вернее всего ты заявила, когда мы создавали программу, о том, что ты расскажешь нашим слушательницам информацию с точки зрения системы дизайн человека, human design. Кто-то знает, кто-то нет. Можно в нескольких словах рассказать, что это такое и чем это может быть интересно нашим слушательницам? Да, конечно. Всем здравствуйте. Зовут меня Наталья Булавина, и сегодня я фокусируюсь на работе с разными системами. Human Design – один из методов, которые я знаю. В итоге, почему я выбрала именно Human Design? Потому что там есть некоторые вещи, которые очень практично можно использовать сразу же в работу, в жизнь, внедрять в жизнь потихоньку. Потому что очень многие системы, они требуют погружения, они требуют понимания, осознания, да, это все не быстро. Вот. Я человек практичный, и в свое время, это было давно, после школы, я закончила технический вуз, у меня физико-математическое образование, и поэтому, когда я познакомилась вот с этими моделями, а Human Design это одна из моделей, которая строится на основе нашей натальной карты, то есть берется в расчет именно геометрия тела в момент рождения человека. И очень можно я многие сразу люди... буду тебя перебивать? Да. Не все знают, что такое натальная карта. Натальная я, карта, конечно, вот я говорю, ошибаюсь, это да. геометрия неба в момент рождения. То есть как расположены планеты, это какие планеты, это одно, это астрология этим занимается, а математические модели, такие как, Human Design, кстати, тоже серединная вещь, на самом деле это не важно. Вот слово эзотерика очень часто говорят, да, но вот я взяла из этих эзотерических знаний, на самом деле эзотерика это то, что не доказано. Наука это то, что доказано. Или думают, что или думают, да. То, что чувствуешь, на самом деле просто еще не до конца. Ну, хотя есть математические модели, я одной из них пользуюсь, это модель Андрея Банникова, там чистый математический расчет. Там вообще нет никаких слов, связанных с эзотерикой, аж такие слова. Чувствую, там, ощущаю, да, или там что-то еще. Вот, то есть то, что мы не можем доказать. Вот у Банникова, например, у него просто снято, там четкая геометрия, то есть геометрия тела, неважно. Я так сразу. Небо, геометрия неба, вот, и математические расчеты. То есть, поэтому она так и называется физико-математическая модель, которая описывает волновую природу человека. Мои дорогие, не переживайте, если кто-то не понял. Я тоже мало что поняла. А у меня прям, знаете, это ликует душа, потому что когда Наташа сказала, что у нее физико-математическое образование, у меня тоже первое образование экономика и финансы, и вообще математическая часть ума у меня, да, превалировала. Я прям сижу, открыт рот, да, что же она дальше произнесет? Работает, главное, да? Да, мы не будем вдаваться в подробности, что и как, хотя это очень интересно, но мы возьмем то, что мы можем внедрить здесь и сейчас, а именно, есть такое понятие в дизайне человека, это механика наша, да, вот мы вот такие все тут втроем красивые, и у нас у каждого есть своя механика.
многие ее называют характер, да, но это относится больше к психике, хотя это тоже наша механика, да, то есть реакция врожденная, приобретенная. Вот наше физическое тело, оно также имеет вот такую особенность, часть его работает по своей механике собственной. Правильно я понимаю, по своей какой-то математической модели. Ну, эта Или это не математическая туда? модель описывает эту Ясно. механику, скажем так. Я хотела показаться Механика умной. была первая, математическая модель вторая. Вот, то есть почему-то, каким-то образом, да, ну мы пришли сюда. Я сейчас буду говорить умные слова, но на самом деле все. Мы их адаптируем. Да. Мы приходим с так называемым статическим фильтром. Ну, статика, да, это то, что не меняется. Динамика это то, что меняется. Вот статический фильтр, это, собственно, наш характер и есть. Да? Например, человек, вот у меня есть знакомая, которая везде выключает свет. Где она появляется, везде выключает свет. Автоматически. А есть знакомые, когда везде включают. Я тоже, когда куда не захожу, мне темно. Я тоже. То есть это наша механика, мы не думаем об этом. Нам некомфортно, если нет света, а ей наоборот некомфортно, когда есть свет. Вот это и есть механика. Или, допустим, да, когда мы можем там за столом садимся, кто-то берет первый хлебушек, а кто-то берет салатик. Или там, а кто-то берет маслица с хлебушком, намазывает и закусывает. То есть это не задумываясь, а чисто механическое движение да, получается. это и есть механика, которая прописана, вот, и ее с помощью вот этих математических моделей можно посчитать. И вы удивитесь, потому что каждый из вас получит бонусом некоторые расчеты уже ваши индивидуальные. И мне очень нравится, во время курса. Да. Во время курса у нас заявленные бонусы, заранее оплату есть, так что внимательно читайте курс, программу. Мне так нравится, когда люди, когда первый раз читают и что-то такое видят про себя, то, что они, может быть, сами не задумывались, да, то есть кто-то им говорит о том, что знают только они. Это так было со мной, когда ты первый раз делала расчет. Да. Я была, во-первых, поражена, как много совпадений, как много то, что из твоих рекомендаций было по этой системе, как много совпадает с моими какими-то интуитивными мыслями и шагами. Да, и потом, когда ты потом просчитала мне и, как говорится, членов семьи, и, как говорится, сотрудников, потом еще и некоторых партнеров, то я была удивлена, как говорится, как много можно вытащить из этой информации. Да, здесь есть некоторые моменты. А скажи мне, пожалуйста, ты мне тоже сделала это, на мою радость, тоже было много интересного. Вот мы получили, да, вот это вот, что-то нас удивило, что-то восхитило, что-то, может быть, наоборот, огорчило. А как потом вот с этим работать? Да, отличный вопрос, потому что вот как раз здесь и начинается настоящая жизнь. Вот, потому что очень многие люди относятся к этой информации, ну, как к гороскопу на день, который мы слушаем по радио, вот, который вообще никакого отношения не имеет к личности человека. Это всего лишь атмосферная погода, неосферная. Да, хороший вопрос, потому что первый шаг для нас, для 100% людей, я могу сказать, потому что нас не приучили смотреть внутрь себя. Вот мы здесь сидим втроем, все из разных областей, вот, которые относятся, очень влияют на здоровье, да, человека. И я думаю, что каждый может сказать, что нас не учили смотреть на себя. Ни психологии, ни сексуальности. Это чувство, да. На самом деле эмоции и чувства это как раз два инструмента базовых, которые есть, которые влияют и раскручивают, распаковывают человеческую личность как таковую. А на эмоции, на чувства влияет физика, влияет биохимия. Влияет мой любимый, ну, мозг имеется в виду, не просто мой любимый, да. Вот с точки зрения мозга как модели, а я с точки зрения именно сознания, которое этот мозг продуцирует благодаря как раз вот этим эмоциям.
И первый шаг, который должен Мгм. сделать человек, который получил эту информацию, это начать просто наблюдать за собой. Вот взять что-то одно. Потому что это на самом деле для нашей психики очень сложная вещь. На самом деле сложная. Просто потому что, Мгм. во-первых, многие не согласны с тем, что их просчитали. Помните, был мультик, да? Меня Нас зовут пересчитали. Наташа. 10-й это капитан. Да, да. Вот на самом деле многие не согласны, потому что у людей, я считаю, что это неправильная установка, что типа все запрограммировано, То есть у каждого есть своя программа. да, в этой я жизни. свободен, Мгм. мне никакой я я на что-то влияю, безусловно. У нас есть выбор, и я увидела, что если человек имеет эту программу, он делает правильный выбор Мгм. чаще и делает неправильный, если он идет на поводу у своих, это называется прежний опыт или инерция прежнего Мгм. опыта. То есть вот эта инерция, А мне она кажется, приводит- еще хуже, когда человек идет на поводу желаний, установок и опыта другого человека. Да. То там вообще будет каша. да, Здесь, это совсем. Вот именно поэтому мы уже с Юлей говорили сегодня об этом Мгм. немножко, Мгм. что как раз вот, исходя из того, что сегодня есть такое огромное количество информации извне, человек не умеет настраивать эти фильтры, которые его То есть он убирают, либо плывет по течению, либо это течение его поглощает. да. А вот чтобы как оказаться вот именно на волне этой жизни, Да, как понять... все и тогда как к нам на научиться- курс, правильно? Или на берегу, когда ты смотришь, Мгм. как Да. кто-то плывет, кто-то барахтает, кто-то тонет. Ну, на безопасной, это- на устойчивой поверхности. Помогаешь тихонечко. куда надо. Или не помогаешь, Или не тихонечко, помогаешь. да, какая программа. Да, поэтому, это уже другой вопрос, мы на этом курсе не будем говорить о программе. Пока ты говоришь, Будем Юлечка, говорить подбрось один о или два физике. дровинишки, чтобы это было. Сейчас Я- мы подбросим дровишки. Я сейчас вот еще продолжу отвечать на вопрос Юли. Да? Первое это взять просто какой-то один момент, который вот в карте, может быть, поразил там или понравился, неважно что. Как я, значит, И и просто начать наблюдать за собой. Это, и мы удивимся, насколько мы запрограммированы. Потому что мы будем часто находить себя именно в этом состоянии. Мгм. И второй, тоже, конечно, триумф такой, да, когда ты, первое, это ты увидел, Мгм. второе, да, ты начал себя находить там, Мгм. еще не контролировать. Мгм. Третий По вопрос, крайней мере, ты- просто замечать. да, просто да. замечать. Следующий этап это контроль. Ну, то есть, и как правило, ты все равно себя находишь там. Мгм. А вот уже самый, конечно, высший пилотаж это предвосхищение. То есть включать Мгм. перед действием, включать Мгм. сознание и задавать себе на мгновение раньше, чем ты сделал, вопрос. А я вообще правильно делаю? То, что я Скажи, делаю? пожалуйста, а вот в этой связке принятие, оно на каком этапе было? На первом. На первом, то есть вот основное этап. Сначала Мгм. человек должен принять свою Принять. программу. Мгм. Программа работает Мгм. вне человека. Но она тогда работает жестко. Вот То когда есть мы ты ее имеешь в виду, что принимаем, если ты не принимаешь свою Мгм. программу, да, предназначение, я не еще, такой, да, я ну, не да, согласен, я другая. я другой, да. То есть Он наша- сам пришел, то тогда тебя, в принципе, то, что мы называем жизнь учит. Да. То, что ты говоришь То есть жизнь жестко, да. создает ситуации, где ты все равно будешь проходить Мгм. то, что тебе надо пройти. Но когда ты знаешь свою программу, то это так То есть интересно. то, что ты должен, Это азарт. теоретически, то, что ты должен в этой жизни пройти, проработать Да. и выработать какое-то качество характера, какое-то Мгм. качество поступок. Правильно Ну, я понимаю? Да, вы правильно понимаете, но на этом курсе мы не будем говорить так глубоко, так в программу. Ага. Мы будем ограничиваться Мгм. механикой нашего тела. Мгм. И вот это связано как раз с тем, как правильно нам пользоваться инструментом Мгм. нашим, да.
А что это такое? Дыхание, еда, движение. Это все то, что делает. Потому что это тоже часть программы, но это не так глубоко и не так. Вот то, о чем мы до этого говорили, это все-таки Забудьте. осознание, это все-таки понимание, это не так быстро. А вот то, что быстро, это тело. Потому что вы удивитесь, кому-то нужно кушать сладкое. И если он не кушает каждый день конфетку или какую-нибудь, ну, конфетку, ладно, можно же полезную конфетку, которая там... Печенюшку. Нет, не печенюшку. Можно самому сделать конфетку. Да, можно Кстати, самому, можно сразу, купить знаете, печенюшку. реклама кстати, тоже. пошла, берешь финик, вовнутрь засовываешь Да. и орех, вот тебе Да, прекрасная да, конфета. да. Фисташечку засунуть, Фисташечку. нормально. Да. Вот, то есть кому-то просто категорически нужен вот этот сладкий вкус. Мы сейчас не говорим про аюрведу, да, там где хотя бы просто глюкоза в каком-то большем количестве, чем кому-то другому. Кому-то категорически нельзя, абсолютно 100%. Я так обрадовалась, когда оказалось, что мне можно. А мне нельзя, а мне не хочется. А мне, как говорится, можно. Я, правда, и раньше нарушала все заповеди диетологов и все время думала, что мой лишний вес это связан с тем, что еще когда я была врачом, все пациенты дарили коробку конфет, торт. И я, как говорится, на работе пила чай и ела конфеты и торт. Домой приносила, ела, а так как голодная была, то по полкоробки. И я все грешила туда. А когда ты мне индульгенцию дала, что я могу сладкое. Ну, на самом деле все можно всем, да, даже Юля, тебе можно сладкое, но немножко. Ну, немножко. А кому-то больше нужно. Я консультировала один раз девушку, как раз вот, которая на таких жестких диетах сидела. А ей, оказывается, можно было и нужно было есть сладкое. Ну, тот же самый какой-то фрукт сладкий, или даже конфету ей нужно было. И когда она об этом узнала и стала есть, у нее вес потому что ей пошел хотелось сам, да? это, И она вес стала состояние. худеть. Она не могла Ушел стресс. Да, стресс стресс. внутренний, да. Она не Стрессовая могла нагрузка, да, убрана. сбросить эти несчастные килограммы несколько, хотя она была не такая толстенькая. Ну, она Я думала о считаю- конфетах, которых ей Да, нельзя, да. понимаешь? Вот, поэтому то же самое мы будем говорить о воде. Просто есть люди, которым категорически нужно пить много воды. И есть четкие показания в программе, в бодиграфе. И за это прям дизайн человек, я за это очень люблю. То есть ты Я- дашь эту программу, да, готовую уже? Да, мы будем об этом говорить. И вот как раз то, что касается именно питания, потому что у нас есть углеводное, белковое и что еще? Жировое, да. Вот эти 3 вида питания, и они в разных пропорциях у каждого человека индивидуальны. Соответственно, если мы знаем это, мы можем выстраивать уже тарелку свою не так, как говорят все, да, потому что это все-таки субъективное какое-то мнение. Вот. Ну, в общем, интересно. Будет интересно. Да, интересно. прям можно это даже по пальцам, да, и тело, и душа, и эмоции, состояние, И мозг. и мозг, и баланс водяной, и питание, да. Вот честно хочу сказать, раньше диетологи, да, ну, я такой человек очень, знаете, вот, практичный, люблю только свое мнение в отношении, так сказать, себя. И многие диетологи говорили, что раньше считать калории. У меня сразу вот, ну, все, вставал протест, и мне это не нравилось. Думаю, ладно, эта мода прошла, теперь мода с этими тарелками. Я думаю, Да. что вы тоже видели, Да. к какому диетологу не пойдешь, к какому нутрициологу не пойдешь. Вот основная фишка этого, да, показывай свою тарелку. Мне тоже это не нравится. Зачем я должна кому-то показывать то, что я кушаю? А у тебя прям так, это прекрасная такая программа. Ну, потому что это индивидуально. Индивидуально, да. вещь, Каждый да? человек же индивидуальный. Наташ, а у меня еще такой вопрос к тебе. Вот хорошо, есть система. А есть ли какие-то специфические моменты или, как говорится, влияние на нормального человека, который не углубляется, у которого нет медицинского образования, который просто нормальный, адекватный человек? Где еще в вопросах здоровья и когда это может помочь? Как врач мне, естественно, интересно, при каких-то пограничных состояниях, при предболезнях, при болезнях,
Кажется, ключевой момент для нашей аудитории женщины 40 плюс — это предклимакс, климакс, постклимакс, активное долголетие, просто долголетие, умение, особенно в сегодняшних условиях, быть стрессоустойчивой. Вот где-то в этой области эта система находит применение? Или это все-таки больше вот основа, вот, ну, это все в основном сбои какие-то, то есть человек где-то что-то не доработал, и организм показывает, где есть слабое место. Вот как-то это связывается? Безусловно, в любом, так как это механика нашего организма, да, бессознательная реакция некая, то она влияет очень сильно за тот баланс, который у нас есть. Вообще изначально, если человек адекватный, как вы говорите, да, и у него все, вот он вообще, то он по-хорошему, у него, значит, интуиция, то есть это вот чувство, да, когда мое, не мое, фильтр, это наш внутренний фильтр, который работает в 3 направлениях. Питание, движение, энергия. Да? Ну и на самом деле не так немножко. Это энергия, это эстетика и этика. Ну, если брать совсем такие высокие материи, да? То есть этика — это как мы общаемся, эстетика — это как я себя позиционирую, да, больше. И мы можем раскручивать эти параметры, ну, то есть это утверждение по вообще до бытовухи, да, то есть мы приходим в дом человеку, а у него там бардак там такой, некрасивый бардак, потому что есть красивый бардак, понимаете, вот тоже это, ну, вот это тонкие вещи, правильно вы говорите, вот. А есть энергия, это тоже чувствование, когда все, я должен отдохнуть, или когда я могу кому-то дать что-то, да, это тоже ведь баланс. То есть как мне правильно. Вот. И это как раз система, она про это. Вот. Потому что когда человек чувствует вот это вот интуитивно, то есть он в норме, то есть он, у нас у всех, у каждого есть это внутри, мы пришли с этим. Но из-за того, что на нас вот действует сначала дом, семья, установки, то есть это генетика семейная, да, потом школа, ну то есть внешний фактор очень сильно забивает. Да, и вот как раз смотрите, то, чему по большому счету мы должны научить ребенка, да, то есть вот его не воспитать жестко, а научить чувствовать правильно для себя, ну то есть этот баланс, да, брать, давать, да, в социум и себя так как бы адекватно себя чувствовать. Вот мы сегодня в 40 плюс, благодаря вот этим системам, мы начинаем познавать. А как понимать, правильно? Слушай, а вот если вот на простом, да, вот климакс, женский климакс, насколько вот из твоих слов, я, знаешь, как говорится, как это, просто механически могу сказать, то есть если бардака не было, ни в душе, ни в мыслях, нигде ничего, женщины легче переходят этот климактерический период, то есть вот эта вот волна, она не будет вот такая, да, она будет помягче. Правильно я понимаю? Конечно, да. Но я вот могу сказать, что я уже женщина, которая пережила климакс. Вот. И он у меня был очень мягко пройден. Ну, я уже к тому времени занималась программами. И я на самом деле могу сказать, что я очень много догнала про себя после того, как узнала, да, я перестала эмоционировать там, где я раньше бы эмоционировала. То есть действительно вот этот фон выровнялся. Поэтому работать, работать, вот 3 составляющих, мы сейчас, можно сказать, 3 головы, которые должны все работать вместе. Да, вместе. Это физика. Тем более, вот, кстати, Любовь Ивановна, вы, ну, ваша тема мозг, я знаю, вы любите. Потому что я знаю такое утверждение, что мы питаемся не для того, чтобы наше тело брало энергию. То есть тело, в принципе, может брать энергию солнечную, от движения, да, вот. А мы питаемся, кушаем для того, чтобы наш мозг правильно принимал решения. Вот есть такое утверждение. Вы такое слышали? Есть разные мнения.
Поэтому я вообще всегда считаю, что каждый должен выбрать то, что его ведет к продуктивной жизни, к стрессоустойчивости, к принятию быстрых и желательно правильных решений. То есть, понимаешь, а методик это как вершина горы. То есть вот каждый из нас преодолевает как бы свои ступени к восхождению. И оттуда, называется, помахал всем ручкой и пошел дальше выше. Я думаю, что... Но пути-то на вершину разные. Да. Поэтому и методики разные. Я бы не согласилась с этой теорией, потому что, ну, извини, Я у думаю, меня что мозг вы просто- отдельно, как Вы голова. просто не думали на ней, не задумывались. Нет, я не об этой задумывалась, но я сразу, я быстро принимаю решение. Сразу же ответ на твой вопрос. Понимаешь, это же не отдельно голова профессора мысли. Не, вы бы Даура. сказали биохимия. Ну, а даже биохимия. Чем? Ну, как, Кто знает? хорошо. Как если бы печень не работала, детокса бы не было и так далее. Ну, это да. То есть у каждого органа есть своя функция. У головы, у мозга это своя функция. Почему я всегда, когда начинаю свои какие-то курсы, я всегда думаю, с какой бы темы начать, и начинаю. Раньше начинала с кишечника, с детокса. Сейчас начинаю с мозга, потому что я понимаю, что управляющая система, Да. если она не будет управлять, то все это остальное фигня. Витамины туда, микроэлементы сюда, 30 мл воды, 20 мл воды, белки, не белки, все это регулирующая система вот отсюда идет. И не будет мозгов, не будет, как говорится, глубинное правительство здесь. Да, Да, поэтому... Давайте на слое правительства мы закончим. И приглашаем вас на следующую встречу. Да? Ну, всем всего хорошего. Пока. Не пугайтесь сложных слов. Все потом становится на место. Да, Наша очень задача- интересно будет. Наша задача вообще подтолкнуть вас к тому, чтобы вы начали слышать свои самые сильные стороны, Мгм. чтобы вы, не зря мы название курса «Расправь свои крылья». Сразу хочется. Они есть у каждой, абсолютно у каждой. Иногда просто они опущенные, как у воробушка, как говорится, мокрого. Иногда они там где-то чем-то скреплены. Кто-то их там крепко-крепко А зажал. иногда они подрезаны. А иногда подрезаны, да. И поэтому наша задача сделать так, чтобы каждый из вас нашел в этом курсе те моменты, те фишечки, Мгм. как говорят, лайфхаки, которые помогли бы вам в сегодняшней вашей ситуации сказать: о, это и это я могу, это я беру, и начали хотя бы потихонечку А об этом я подумаю завтра. да, Да. взмахивать своими маленькими или большими крыльями. Кому какая задача стоит. Поэтому до встречи. В следующую нашу встречу вместе у камина. Вы не представляете, так и хочется развернуться и туда к камину повернуться. И на курсе будем ждать вас. Очень много интересных моментов будет освещаться. Курс нестандартный.